Здравствуй, край, забытый и далекий. Я вернулся вновь в березовую сень. Снова у калитки кособокой мну в руках опавшую сирень. Все тропинки заросли бурьяном, а забор все тот же, в три доски. Я ходил здесь раньше с водки пьяной, а теперь пьянею лишь с тоски. Много лет прошло с того веселья, когда здесь ночами мял гармонь, и улыбка девушки весенней зажигала трепетный огонь. Все ушло и обратилось в пепел, в городской завяло суете. Одному так холодно на свете, потому вернулся я к тебе. Ты прости мою хмельную душу, что погас на сердце огонек. Я опять твои березы слушал, обнимался с ними сколько мог. Вдруг замолкло все в щемящем звуке. Лес последний отзвук обронил. Я, к тебе протягивая руки, навсегда сложил остатки буйных крыл. Прощай, моя непознанная родина. Я так перед тобою виноват, что не взлюбил полей густых приволий, и мне тебя уж не вернуть назад. Я виноват, что был порой невесел, когда так солнце нежилось в окне. Я ухожу, тебе поклон отвесив. Найдется время, вспомни обо мне.